Помолится за приношение и передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜에 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리의 완전한 구원 주심 감사드립니다. Благодарим за совершенное спасение, которое Ты нам дал. 천국을 바라보는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы взирали на Царство Небесное. 광야길을 가는 동안 오직 하나님의 언약을 기억하게 하옵소서. И пока мы идем по пустыне, которая называется жизнь, благослови, чтобы мы помнили о завете Твоем. 그 후대와 함께 교회의 축복을 누리며 전도의 축복을 누리는 귀한 성도님들이 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы были верующими, которые смогут передать завет нашим потомкам и будут иметь единство церкви. 하나님께 예물 올려드렸습니다. Мы приносим приношение. 세계복음화 위하여 사용하여 주옵소서. Используя его для всемирной проповедования миссионерства. 예물 드린 성도님들을 기억하여 Помни 주옵소서. каждую руку, которая принесла тебе приношение. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа. 네. 우리 사도행전 7장 33절에서 38절 보시겠습니다. Мы рассмотрим Деяния, 7 глава, с 33 по 38 стих. Это Новый Завет, у меня страница 133. 한 목소리로 함께 읽겠습니다. Деяния, 7 глава, с 33 по 38 стих. Вместе прочитаем. 께서 이르시되 내 발에 신을 벗으라. 내가 서 있는 곳은 거룩한 땅이니라. 내 백성이 애굽에서 괴로움 받음을 내가 혹시히 보고 탄식하는 소리를 듣고 그들을 구원하려고 내려가니 이제 내가 너를 애굽으로 보내리라 하시니라. 이들의 말이 누가 너를 관리와 재판장으로 세웠느냐 하며 보더라도 그 모세를 하나님은 가시나무 떨기 가운데서 보이던 천사의 손으로 관리와 속량하는 자로서 보내셨으니 이 사람이 백성을 인도하여 나오게 하고 애굽과 홍해와 광야에서 40년간 기사와 표적을 행하였느니라. 이스라엘 자손에 대하여 하나님이 너희 형제 가운데서 나와 같은 선지자를 세우리라 하던 자가 곧 이 모세라. 시내산에서 말하던 그 천사와 우리 조상들과 함께 광야 교회에 있었고 또 살아있는 말씀을 받아 우리에게 주던 자가 이 사람이라. 아멘. 하나님께서 주를 믿는 성도들을 위해서 이 땅에 주신 가장 중요한 시스템이 바로 교회입니다. Господь для верующих людей на этой земле дал самую лучшую систему. Это церковь. 이 교회라고 하는 것은 하나님의 모든 계획과 하나님의 가장 중요한 언약이 선포되는 곳입니다. Потому что церковь – это место, где исполняется завет Божий и где провозглашается желание Бога. 어떤 이들에게는요 교회가 별 의미 없을 수도 있어요. А для некоторых верующих церковь не имеет особого значения. 또 어떤 이들은 교회에 그저 축복받기 위해 다니는 사람도 있습니다. Но среди верующих есть люди, которые ходят в церковь, чтобы получить только благословение. 그래서 우리는 항상 하나님이 주신 것들을 바라볼 때는요 주신 이유를 먼저 살펴봐야 됩니다. И когда мы взираем на Бога и на то, что Он нам дал, мы должны знать причину, для чего Бог нам это дал. 그럼 하나님께서 교회를 주신 이유는 뭘까요? В чем причина того, что Бог дал верующим церковь? 디모데전서 2장 4절에 이런 말씀이 있습니다. 1 Тимофея 2:4 говорится: 하나님은 모든 사람이 구원을 얻기를 원한다 이렇게 있습니다. Бог желает, чтобы каждый человек получил спасение. 교회를 주신 가장 첫 번째 이유는 우리가 구원에 이르게 하시기 위함입니다. Бог дал церковь в первую очередь для того, чтобы нам дать спасение. 두 번째로는 진리를 아는 데 이르기를 원한다 이렇게 돼 있어요. И также в Тимофея написано: и чтобы каждый человек познал истину. 우리가 어떻게 구원에 이릅니까? Как же мы можем получить спасение? 그 구원에 이르는 진리는 무엇입니까? И что за истина, которая дает нам это спасение? 이거 한 단어로 표현해 보자면 바로 예수 그리스도라고 말할 수 Если 있겠죠. истину и спасение соединить одним словом, то это есть Иисус Христос. 그래서 교회는요 오직 예수 그리스도를 가르치는 곳입니다. И поэтому церковь это место, где говорят только о Христе. 또 하나님의 교회에 주신 이유는 뭘까요? И в чем еще причина, что Бог дал нам церковь? 하나님의 말씀과 언약을 기억하게 하시기 위함입니다. Это для того, чтобы народ Божий помнил Слово Божие и Завет Божий. 이 예수 그리스도가 시대마다 다르게 나타납니다. Иисус
Христос в каждую эпоху проявлялся по-разному. 이 구약에 보면은요, 이 예수 그리스도가 방주로 나타나요. В Ветхом Завете ковчег был олицетворением Иисуса. 큰 홍수 가운데 우리가 구원에 들어가는 유일한 방법은 방주에 올라타는 겁니다. Почему? Потому что был большой поток наводнения, всемирный поток. И единственный способ получить спасение – это зайти в ковчег. 또 희생제사로 나타나요. Также есть жертвоприношение. Это тоже олицетворение Иисуса. 우리가 다 원죄에 사로잡히게 되었기 때문에 동물을 잡아 피 흘림이 없이는 구원에 이를 수 없음을 보여주시는 거예요. Потому что мы все рождены с первородным грехом, и в Библии говорится, без пролития крови нет прощения греха. 또 세 번째로는 유월절로 나타나요. И также через Пасху тоже было олицетворение Иисуса. 어린 양의 피를 바를 때 애굽에서 빠져나오게 됩니다. Когда в день израильский народ принес жертву и помазал косяки своей домов кровь агнца, они получили свободу из плена Египта. 또한 광야를 가는 동안에는 성막을 지으라고 말씀하십니다. И пока израильский народ шел по пустыне, они построили скинию. 또한 가나안 땅으로 들어가라고 말씀하십니다. И Бог говорит израильскому народу, идите в землю ханаанскую. 신약으로 넘어와서는요, 이게 바로 교회다라고 А 말씀하세요. в Новом Завете это есть церковь. 그러면서 세계복음화라고 하는 언약도 주십니다. И Господь дал нам завет о всемирном проповедовании. 그러니까 성경은 그리스도 예수와 전도와 선교와 세계복음화 교회로 가득 차 있어요. И вся Библия говорит об Иисусе Христе, о завете Божьем, о церкви и о всемирном проповедовании. 이 말씀과 언약을 배우는 곳이 바로 교회입니다. И то, где проходит обучение Слову Божьему и завет, это церковь. 또한 세 번째로 하나님의 교회를 주신 이유는 뭐냐? 바로 후대입니다. И третья причина, почему Господь дал церковь. Потому что у нас есть наше поколение, дети. 주님이 우리 살아계신 동안에 오실 수도 있어요. Пока мы еще живы на этой земле, может быть, Бог и придет, то есть будет второе пришествие Иисуса. 지금을 말세라고 하거든요. Сейчас весь мир говорит, что мы живем в последнее время. 근데 사실 예수님이 오셔서 십자가 지신 그때부터 지금까지를 다 말세라고 부릅니다. Но с момента, когда пришел Иисус на эту землю, взял Голгофский крест, умер в крест, и с того времени говорит, что это последнее время. 근데 예수님 오신 지 벌써 2000년 전이잖아요. Но ведь Иисус уже пришел на эту землю 2000 лет тому назад. 그러니까 앞으로 말세가 얼마나 더 지속될지 우리는 알지 못하는 거죠. Никто не может предсказать, сколько же будет вот это вот последнее время. 그래서 우리는 후대를 준비해야 되는 겁니다. Поэтому мы должны готовить наших детей. 지금은 우리가 복음 운동하고 있지만 우리가 이 땅 다 떠나간 다음에 앞으로 전도와 선교와 세계 복음화 할 후대를 남겨야 되는 겁니다. Пока мы еще живы на этой земле, мы должны нашим детям передать благую весть. Когда-то нас не станет, и наши дети должны будут продолжать всемирное проповедование, благая весть и Иисус Христос. 신명기 6장에 보니까 너희들은 앉았을 때든지 누웠을 때든지 길을 갈 때든지 후대들에게 하나님의 말씀을 강론하라 이렇게 돼 있어요. Во Второзаконии говорится, идешь ли ты, стоишь ли ты, напиши на руку, на скрижали сердца своего Слова Божия для того, чтобы передать его детям, потомкам. 하나님이 이 예정교회를 세우신 이유도 후대 때문이기 때문에 우리 교회도 후대 운동을 계속하고 있습니다. Господь поставил нашу церковь для того, чтобы вести движение молодежи. И вот мы поэтому и занимаемся этим делом. 비전 2025 하는 이유가 바로 그거거든요. Вот в этом и есть причина, почему есть система видения 2025. 선교원, 미션 스쿨, 대안학교 우리가 하는 이유가 바로 후대 세우기 위함이에요. Здесь открыта миссионерская школа, здесь воспитываются дети, дошколята. Вся эта система создана для того, чтобы воспитать молодежь в благой вести. 요 후대 운동에 있어서 가장 중요한 세 가지 키워드가 있어요. И есть, значит, ключ, три важных ключа в этом движении. 첫 번째가 어려서부터, И первое это с детства, 두 번째가 날마다, каждый день. 그리고 세 번째가 오직 예수. И только Христос.
그래서 우리는 날마다 어려서부터 우리 아이들에게 이것만 가르칩니다. 오직에. И поэтому в церкви с детства каждый день и только Христос сеется в наших детях. 또한 교회를 주신 네 번째 이유, И четвертая причина, почему Господь дал нам церковь. 전도와 선교 때문입니다. Это всемирное проповедование и миссионерство. 하나님은 이 복음이 땅끝까지 증거되기를 원하세요. Бог желает, чтобы благая весть, она была проповедана до края земли. 예수님이 부활하신 다음에 40일 동안 하나님의 나라에 대해서 가르치시거든요. После того, как Иисус воскрес, Он в течение 40 дней обучал о Царстве Небесном. 그 다음에 저 승천하시기 이전에 제자들에게 말씀하십니다. И до того, как Он был вознесен на небеса, Он сказал ученикам: 오직 성령이 너에게 임하시면 땅끝까지 내 증인이 될 거다 но 이렇게 вы 말씀하셨어요. примете силу Святого Духа и будете мне свидетелями даже до края земли. 그러면서 아버지의 약속하신 것을 기다려라 하셨어요. И сказал: ждите обещанного от Отца. 그때 120명의 성도들이 하나님의 약속하신 것을 기다렸던 곳이 어디냐? 거기가 바로 마가다락방이었어요. И где же верующие, 120 человек, ждали это обещание от Бога? Это была горница Марка. 그리고 이 마가다락방을 우리는 뭐라고 부르냐면 초대 교회라고 부릅니다. И вот эту горницу Марка мы называем это ранняя церковь, самая ранняя церковь. 그러니까 우리를 전도와 세계복음화 하시려고 성령을 최초로 부어주셨던 곳이 어디냐? 바로 교회였다. И для того, чтобы нам стать свидетелями по всему миру о Христе, Бог обещал, что даст нам силу Святого Духа. Это была горница Марка, то есть ранняя церковь, самая первая церковь. 네. 그래서 이 교회를 하나님이 주신 이유가 바로 이것입니다. Вот и это есть причина, почему Господь дал нам церковь верующим народу. 또한 다섯 번째 이유가 있습니다. И есть пятая причина, почему Господь дал нам церковь. 하나님의 사랑 안에서 하나 되게 하시려고 주신 곳이 바로 Господь 교회입니다. дал нам церковь для того, чтобы мы были едины во Иисусе Христе, объединенные Его любовью. 이 초대교회는요 환난과 핍박 속에 있었어요. Во времена ранней церкви были страшные гонения на верующих. 이 환난과 핍박 속에서 돌 맞아 죽은 인물이 하나 있잖아요. И вы знаете о Стефане, которого побили камнями насмерть. 그 스테반. Стефан. 스테반 돌 맞아 죽었잖아요. Ведь его побили камнями насмерть. 이때 당시에는요 예수 믿는 것 때문에 핍박당하고 환난 당했어요. В то время за веру в Иисуса были страшные гонения. 그래서 사람들이 오죽하면 땅굴을 파고 땅 속에 들어가 살았다니까요. И вот люди, они вырыли себе катакомбы и жили 네. там. 지금 말씀하셨는데 그거 우리 까타콤이라고 불러요. Мы говорим, что это катакомбы. 근데 이 카타콤 안에서 사람들이 서로가 서로를 이제 알아보려면 표식이 필요하잖아요. Ну, в катакомбах темно, света нет, потому что это подземное. Чтобы люди узнали друг друга, нужно какой-то там значок поставить. 크게 물고기였어요. Это была рыба. 익두스라고 해요. 익두스. Иктус. 그러니까 이 환란과 핍박 속에 살다 보니까 땅굴 파고 들어가서 몰래 예배했던 거예요, 이 사람이. В то время были настолько сильные гонения, что люди уж вырыли себе катакомбы и там жили и проводили богослужения. 그러면요 서로 이제 까딱곰 안에서 만나면은요 벽에다가 혹은 땅바닥에다가 이거 물고기 딱 그리는 거예요. И когда люди встречались там друг с другом, они рисовали рыбу на стене. 내가 그리면 김영희 집사님도 옆에다 이렇게 그리고 То есть, если пастор нарисовал при встрече со мной, и я нарисовала рыбу. 큰 소리도 못 내. 여기서 부둥켜 안고 같이 우는 거예요. И так нельзя было громко говорить. Они обнимались друг с другом, плакали. 이 핍박과 환란 가운데서도 오늘도 우리를 지키신 하나님께 감사하면서 같이 예배하고 기도하고 И вот они проводили богослужение, благодаря Богу за то, что среди гонений Бог их оберегает и дает им благодать. 교회는 그런 곳입니다. Вот такое место церкви. 복음 안에서 서로 위로하고 Дают утешение внутри благовестия, 서로를 위해서 기도해주고 молятся друг за друга, 연약한 자를 도와주고 поддерживают славу, 부족함을 채워주고 восполняют всякую нужду. 하나님 안에서 우리가 한 형제임을 확인하고 Мы убеждаемся, что в Иисусе мы есть братья и сестры. 그래서 교회를 주신 다섯 번째 이유
사랑 안에서 하나 되라고 주셨다. И Бог дал церковь для того, чтобы внутри Бога быть единым. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들은요, 이 교회를 오실 때 항상 이 5가지를 염두에 두고 오셔야 됩니다. И когда вы приходите сюда, в эту церковь, вы должны находиться вот эти 5 вещей. 예배 드릴 때마다 나는 오늘도 예수 그리스도를 붙잡았는가 꼭 확인해 보셔야 돼요. Сегодня, как вы приходите на служение, каждый раз, как приходите на служение, вы должны задуматься, держусь ли сегодня я за Христом? 그리고 이 교회 위해서 기도해 주셔야 돼요. Нужно молиться за нашу церковь. 하나님 예수 그리스도만 말하는 예전교회 되게 하옵소서. Господь благослови, чтобы наша церковь идем была той церковью, которая говорит только о Христе. 우리는 단순히 축복받기 위해 여기 오는 사람들 아닙니다. Ведь мы приходим сюда не для того, чтобы получить просто благословение. 성경을 통해서 하나님의 말씀과 언약을 깨닫기 위해 오는 Мы 거거든요. сюда приходим для того, чтобы через Библию служения осознать Слово Божие и завет Божий. 그래서요, 이 교회 안에서 말씀 중심으로 언약 중심으로 여러분들 교제가 되어져야 됩니다. И внутри церкви мы должны иметь общение, основываясь на Слове Божьем, на завете Божьем. 우리는 이거를 보통 뭐라고 하냐면은 교구 모임이라고 해요. И мы обычно называем это собрание по районам. 또 이거 뭐 구역 예배라고도 하고요. Это называется собрание по районам. 또 포럼이라고도 Мы 합니다. называем еще это форум. 우리가 이런 것들을 하는 이유가 뭐냐? 하나님의 말씀과 언약을 자꾸 같이 확인하는 거예요. Для чего это делается? Для того, чтобы вместе убеждаться в завете Божьем. 또한 여러분들 마음속에 후대 담아야 돼요. И в нашем сердце мы должны помнить о наших детях. 특히나 비전 2025 두고 여러분들 계속 기도해 И 주십시오. нужно молиться за видение 2025. 그리고 전도와 선교의 축복 놓치지 않게. И нужно не упустить завет о всемирном проповедовании и миссионерстве. 이번 주에 우리 세계 선교 허브 팀에서 또 인도네시아 또 들어가요. В этот раз, значит, наша команда едет в Индонезию. 담임 목사님이 그분들에게 한 가지 부탁한 게 있어요. И есть одно, то, что попросил их наш главный пастырь. 진짜 복음 사랑해서 일평생 선교 현장에서 헌신하고자 하는 사람들 꼭 찾아봐라 이렇게 부탁하셨어요. И вот пастырь сказал, найдите на местах действия, то есть в жизни людей, которые готовы всю свою жизнь положить за миссионерство и проповедование. 이 교회가 빚이 많지만 그런 사람들은요 목사님 막 다 도와주고 싶어 하세요. То есть, несмотря на то, что в нашей церкви есть долги, таким людям пастор готов все отдать, то есть он готов им во всем помогать. 우리 교회는 이 전도와 선교 절대 잃어버리면 안 돼요. Мы не должны потерять направление всемирного проповедования и миссионерства. 그리고 가장 약했던 게 바로 이거예요. И самое слабое место это все-таки объединение в любви к Иисусу Христе. 사랑으로 하나 되고 То, что мы становимся едиными любовью Господа. 서로 사랑합시다 이런 말들이요 사실은 조금 우리에게는 낯선 말들이었어요. Мы как-то холодно относились к этим словам, да, любите друг друга. 그리스도! Почему? Потому что достаточно было сказать Христос. 그리스도면 됐지. И говорят, да, какая любовь? Достаточно же Христа. 그리스도만 붙잡아 이러면서. И говорит, давайте держаться только за Христом. 아니요. Нет. 복음 안에서 사랑하고 위로하고 하나 되어져야 됩니다. Этого недостаточно. В Иисусе мы должны утешать друг друга, быть едины и любить. 여러분들 인생이 이와 같은 축복 가운데로 깊이 들어오셔야 돼요. И мы все должны войти вот в это глубокое благословение. 근데 오늘 읽은 성경 본문 사도행전 7장 38절에 보니까 이스라엘 백성들이 저 광야에서 40년을 머물렀잖아요. Но если посмотреть Деяния святых, здесь говорится, что израильский народ 40 лет ходил по пустыне. 그런데 이 광야를 두고 뭐라고 표현을 하냐면 광야 교회다라고 이렇게 표현을 했어요. Но что сказано, что вот эта пустыня, это как церковь. 그렇다면 이 광야 교회를 통해서 하나님은 이스라엘에게 뭘 가르쳐 주고 싶으셨을까요? Тогда что же Господь желал показать израильскому народу через церковь, которая была в пустыне? 사실은 이 5가지입니다. Вот эти 5 моментов. 자, 하나님은 예수 그리스도를 알리고 싶다 그랬잖아요. Бог желает, чтобы люди узнали о Христе. 이스라엘 백성들이 체험한 그리스도는 뭐였나요? Тогда какой
какой же был Христос для израильского народа? 출애굽할 때 체험했던 그리스도는 뭐였어요? Какого же Христа они испытали в своей жизни, когда выходили из плена Египта? 유월절이었어요. Это была Пасха, пасхальная жертва. 또 하나님은 말씀과 언약을 가르치길 원한다 그랬잖아요. И Бог желает научить нас через Слово Божие и Завет. 이스라엘 백성을 이 12지파를 어떻게 배치했냐면 세 지파씩 성막 중심으로 동서남북에다가 두셨어요. И как же израильский народ получил 12 колен, то есть они разделили север, юг, запад, восток по 3 колена. 오직 말씀과 언약 중심입니다. Для того, чтобы держаться только Слова Божьего и Завета. 또 하나님이 후대들에게 어떤 응답을 주셨습니까? И какой же ответ Бог дал детям? 안타깝게도 이스라엘 1세대, 광야 1세대들은요 불신앙 속에 다 죽어버렸어요. К сожалению, все, кто вышли из плена Египта, взрослые, они все умерли в пустыне. 근데 하나님은 이 광야 교회 통해서 뭘 보여주셨습니까? И что Бог показал через это? 요단강을 가르시고 Господь разделил воды Иордана, 여리고를 무너뜨리고 разрушил стену Ерихона 가나안 땅을 정복하는 응답을 주셨어요. и дал ответ, чтобы израильский народ завоевал землю ханаанскую. 즉 가나안을 주겠다라고 약속하신 하나님이 그 말씀 그대로 성취하심을 후대에게 보여주신 겁니다. И Бог, который сказал Израилю, что даст им завоевать землю ханаанскую, через потомков Он показал, что Его слово живо и действенно. 또한 이 광야 교회를 통해서 하나님 어떤 전도와 선교를 보여주셨습니까? И также через жизнь в пустыне Бог какое показал миссионерство и проповедование. 하나님이 홍해를 가르시고 광야에서 40년간 저들을 먹이시고 입히신 소식을 여리고에 있는 사람들이 듣고 두려워 떨었다 이렇게 돼 있어요. В Библии что говорится, что когда израильский народ пошел завоевать землю, где была стена Иерихонская, у них растаяло сердце, когда они услышали о том, что идет израильский народ. 그러니까 하나님이 이스라엘 가운데 역사하시는 것을 보면서 이방인들이 아 하나님은 두려운 분이구나, 하나님은 살아계신 분이구나를 알았다. Почему? Потому что все знали, что израильский народ прошел воду Черного моря, Бог разрушил перед ним стену Ерихона, и знали другие народы, что Бог живой, и Бог, Он очень страшный. 그래서 전도와 선교의 축복이 무엇인지를 하나님 깨닫게 하시는 거예요. И Бог показал через это жизнь в пустыне, что есть всемирное проповедование и миссионерство. 또한 하나님이 이 광야교회 통해서 하나 되어지는 축복을 깨닫게 하셨어요. И Господь через жизнь в пустыне хотел, чтобы израильский народ был един. 모세를 통해서 하나님 이스라엘 이끌어 가시고 Через Моисея Господь ведет израильский народ по пустыне. 여호수아를 통해서 하나님 이끌어 가셨어요. И через Иисуса Навина 말씀으로 하나 되어지고 믿음으로 하나 되어지고. израильский народ был объединен Словом Божьим и верою. 그래서 광야 40년을 오늘 이 사도행전 기자는 뭐라고 말했냐? 광야 교회였다 이렇게 말해요. И сегодня в Деянии сказано, что это как церковь в пустыне. 여러분 예전 교회는 그냥 한 번 와서 예배 드리는 곳 아닙니다. Знаете, наша церковь создана не для того, чтобы вы пришли один раз просто на служение. 마음이 울적할 때 한 번 와서 기도하는 것도 아닙니다. Это не то место, да, когда вы нуждаетесь, у вас душа горит, вы пришли сюда и помолились. 광야 40년은 이스라엘에게 그냥 인생 그 자체였어요. Израильский народ жил 40 лет в пустыне. Это была их жизнь. 교회가 여러분들의 인생 되어야 됩니다. То есть вот и церковь, она должна стать как частью нашей жизни. 여러분들의 인생의 모든 축복이 교회 안에 있음을 기억하셔야 됩니다. Помните о том, что Бог дает благословение через церковь. 여러분들의 인생, 여러분들의 가정, 여러분들의 가문, 여러분들의 후대가 이 속에 있어야 되는 거예요. То есть и наша семья, наша работа, наша жизнь, наши дети, они должны быть внутри церкви. 인생에서 교회가 얼마나 중요한지를 깨닫는 귀한 날 되시기 바랍니다. А я желаю, чтобы мы осознали, насколько же в жизни важна вот эта церковь, к которой мы относимся. 교회를 이해하고 교회의 축복을 이해하고 그 교회 속에 나의 인생을 담는 우리 귀한 워시업 권성들도 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были драгоценными верующими, которые понимают церковь, чтобы это стало нашей частью жизни, и чтобы мы воспитали наших детей через церковь.
자, 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 교회가 무엇인지 이해하게 하옵소서. Помоги нам осознать, что значит церковь. 우리의 인생이 이 교회 안에 있게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы церковь стала частью нашей жизни. 우리의 후대가 이 교회 안에 있게 하여 주옵소서. Помоги, чтобы наши дети были внутри нашей церкви. 그래서 이 교회 통하여 그리스도 예수로 각인되게 하시고 И через церковь благослови, чтобы мы укоренились во Иисусе Христе. 하나님의 말씀을 배우게 하시고 Научились Слову Твоему. 전도와 선교의 축복을 누리게 하시고 Благослови и наполни нас благословением всемирного проповедования и миссионерства. 우리 후대가 살아나게 하시고 Помоги, чтобы наши дети, они ожили. 말씀과 믿음으로 사랑으로 하나 되어지는 은혜를 허락해 И 주옵소서. дай благодать, чтобы мы были едины через Слово Божие и через Твою любовь и веру. 이제는 우리 주 예수 А 그리스도의 сейчас 은혜로 благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 교회 축복 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь благословение церкви, 그 인생 후대 산업 위에 над нашими жизненными бизнесами, потомками и местами работы, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.